Сегодня у меня супер лайтовая, кайфовая тренировка. Последние пару месяцев у меня постоянно что-то гремело, скрипело в велике. Не мог найти, долго искал, много чего перебирал. Вчера мыл вел, полностью перебрал у него кассету, перебрал, почистил, запарафинил цепь, почистил трещотку. И сегодня еду, огромное удовольствие, тишина, просто шелест от цепи и всего, больше ничего нет. Звуки природы, тихий вел, невероятное удовольствие. Просто супер тренировка, супер в кайф, легкая, всего 120 пульс, не торопясь. Завтра погоняю быстро, а сегодня прям в кайф наслаждаюсь тренировкой, наслаждаюсь тишиной.